Приезжать в Абхазию каждый год 15 августа для многих добровольцев уже стало традицией. В этот день они вместе, как тогда, в далеком 92-м, вспоминают ушедших. В Гудауте, у памятника, где когда-то располагался штаб Конфедерации горских народов Кавказа, собрались десятки людей. Почтить память добровольцев, отдавших жизни за свободу и независимость нашей страны, пришли президент Бадра Гунба, вице-президент Беслан Биквава, премьер-министр Владимир Делба, руководитель администрации президента Беслан Эшба, депутаты, ветераны, матери погибших и, конечно же, добровольцы. Каждый цветок, каждый глоток воздуха в этот день кажется наполненным любовью и вечным обещанием помнить и беречь свободу, завоеванную кровью. Здесь не говорят громко, здесь плачут сердцем, болью, которую невозможно унять. Кавалер ордена Леона Алан Павлов приехал в Абхазию из Адыгеи. Ему было всего 23 года. О своем решении семье рассказал, написав записку. Вначале на Гумистинском были, потом у нас был рейд на вокзал. Потом Гагринское направление, Шромское и Сухуми. В каком батальоне? Пицунский батальон. Что же вело этих людей тогда в пылающую республику? Что побудило их протянуть абхазам руку помощи? Это был порыв души и сердца сынов Кавказа, глубокое чувство братства и справедливости. Председателю чеченских добровольцев, кавалеру ордена Леона Вахиду Керимову тогда было всего 22 года. У него уже было 2 сыновей, но ради идеи свободы и поддержки близкого народа он решился на этот шаг. Решились и приехали в один конец, говорит Вахид, вспоминая те тяжелые дни. В Абхазии уже был его старший брат, а затем приехал и младший. В этот день эмоции переполняют. Это память, которая живет в сердце, не угасает с годами. Сказать честно, вот я зашел в штаб наш, как только туда заходил, такое редко бывает, но у меня эти мурашки пошли. Всех видишь, всех их лица уже перед глазами. Это все вспоминается, это не забывается. И забыть такое, это самое страшное. Пока ты помнишь это все, ты все делаешь для того, чтобы не было беды. Забыть нельзя такое. Поскольку народ будет помнить эти беды, тяготы, войну, войны не бывает. Потому что, я это один раз уже однажды говорил, враг войны – это человеческая память. Добровольческое движение было многонациональным. На защиту нашей страны встали добровольцы Северного Кавказа, абхазских диаспор за рубежом, а также юга России и Приднестровья. Когда мы увидели первых добровольцев, у нас словно плечи стали шире. Мы будто стали выше. И в тот момент окончательно поняли – победа будет за нами, говорит вице-президент Абхазии, ветеран Отечественной войны народа Абхазии Беслан Биквава. Сегодня для меня это не просто День добровольцев. Это мы даем уважение Дню памяти добровольцев. Потому что это те ребята, которые в трудный момент для нашей страны встали рядом, проявили мужество, героизм, самоотверженность. Я помню, тогда находился в Черноморце, это было уже 15-16 августа уже было, когда первые добровольцы, когда я их увидел, кабардинцы, чеченцы, осетины, многие-многие другие наши братья Северного Кавказа, тогда, казалось, и плечи шире, наверное, стали, и рост выше, и силы добавились. И в тот момент именно я понял, не только я, мы все поняли, что победа точно будет за нами. Добровольцы в Абхазии стали живым символом братства и единства, основанного на многовековой истории союза между Абхазией и народами Северного Кавказа. Это фронтовое братство стало прочным фундаментом для новой дружбы и взаимной поддержки. Ту самоотверженность, их стремление к победе, их воля к победе, оно нашему молодому поколению настолько впиталось, что этот боевой дух у нас сохраняется. И сегодня мы с вами видим, как наши с вами братья, соотечественники стоят на защите своей правды, на защите своей родины и на территории специальной военной операции.
Памятные мероприятия продолжились в Доме культуры Гудауты, где состоялось торжественное собрание. Президент Бадрагунба поздравил с Днем добровольца, отметив, что в самое тяжелое время добровольцы протянули руку помощи и вместе с абхазским народом отстояли независимость нашей республики. В Абхазию добровольцев влекли зов предков, зов совести и справедливости. Добровольцы из братских республик Северного Кавказа, Юга России, абхазской диаспоры за рубежом и из других регионов бывшего Союза приняли активное участие во всех боевых операциях Отечественной войны народа Абхазии, как на Западном, так и на Восточном фронте. Ваш подвиг служит примером доблести и братской верности. Сотни добровольцев отдали жизни за свободу Абхазии. Мы преклоняем головы перед памятью героев. Наша безмерная благодарность отцам и матерям, воспитавшим благородных и отважных воинов. Массовая поддержка абхазов народами Кавказа свидетельствует о братских взаимоотношениях и исторической памяти. У каждого из этих людей своя история, но всех их объединяет одно – отвага, решимость, благородство. Я позволю себе вспомнить одно наставление своего дедушки. Будучи совсем еще юным, как-то я ему сказал, вот приходил какой-то дедушка. На адыгейском языке слово «старик» звучит как «старый мужчина». Он состоит из двух слов, и первая часть этого слова «мужчина». И мне дедушка тогда дал маленький урок, говорит: сынок, чтобы стать старым мужчиной, надо в жизни пройти достойно, как истинный мужчина, совершая мужские поступки, будучи достойным, благородным, соблюдая честь. Только тогда, состарившись, ты становишься старым мужчиной. Иначе, если ты прошел другой жизненный путь, ты можешь стать просто старым человеком. Я этот урок запомнил, и люди, которые здесь сидят, достойны именно такого. Это не старики, это старые мужчины, которые прошли благородную жизнь достойно. Сегодня я стою перед вами не как просто осетин, а я стою здесь как сын народа, который знает ту боль, которую вы когда-то испытали. Не понаслышке, а по собственной памяти, по следам слез, пролитыми и вашим, и нашим народом, к большому сожалению. Я осетин, но когда я говорю Абхазия, я подразумеваю Родина. Потому что у нас, у осетин и абхазов, одна общая боль, одна общая история, которую мы не имеем права забыть никогда. Представитель ветеранской организации Союза казаков Абхазии, казаков-ветеранов боевых действий в Ростовской области, ветеран Отечественной войны народа Абхазии Сергей Самохвалов вручил президенту меч. Концерт стал настоящим праздником души. Артисты абхазской эстрады и детский хореографический ансамбль «Аураща» и «Адац» подарили зрителям яркие и трогательные выступления. Каждая мелодия и танец проникали в самое сердце, вызывая сильные чувства и воспоминания. Песни, наполненные душевной теплотой и силой, словно оживляли страницы истории, возвращая в те трудные времена, когда добровольцы без лишних слов и просьб пришли на помощь Абхазии. После в Музее Отечественной войны народа Абхазии имени Сергея Дбара открылась фотовыставка. Было представлено более 300 фото, на которых многие находили себя. Также здесь показали карикатуры и шаржи, созданные в годы войны абхазскими художниками. Экспозиция продлится до конца августа. Шазина Ханагуа, Давид Хашиг, Абхазское телевидение.